Что-то как-то давненько мы с вами по России не прогуливались, да? Это каждый вечер наши военные, одного дома такие говорят, И, типа, ну что, пошли, куда идем? Хоча то нехай у русських тепер голова болить, де ми зараз об'явимося і куди їм зараз прилетить. І от подобні новості, ви замітили, вони вже стали потихеньку пропадати з газетних передовиць. Бо для нас з вами це вже настільки все обично і привично, що іноді аж бідно становиться за наших хлопців, які вже так смачно гуляють по російським тилам, там вже практично кожну ніч фейерверки. Украина атаковала Ростовскую область. Сегодня ночью украинские беспилотники нанесли удар по российскому городу Азов. Об этом передает корреспондент политнавигатора, сообщил губернатор Ростовской области Василий Голубев. В Азове в результате атаки БПЛА загорелись резервуары с нефтепродуктами. По предварительным данным жертв нет. Подразделением МЧС организовано тушение открытого огня, написал глава региона в своем телеграм-канале. Откуда огонь? Вот там что, костры со скуки полыли, или что? На нас же, имейте в виду, как всегда, свернуть это все не получится, потому что вы же там, как всегда, все подавили, позбивали и по нефтебазам вашим крупным, мы раньше так никогда не работали, бо, ну мы же знаем, вы же, как всегда, если что, быстро там все потушите. До сих пор горит. Появились спутниковые снимки нефтебазы в Азове, атакованной дронами Украины. Подтверждено успешное поражение нефтебазы в российском городе Азов. С пожаром справиться не удалось до сих пор. Снимки сделаны в 14.30 по киевскому времени во вторник, 18 июня. Судя по ним, нефтебаза в Азове не потушена. Над двумя резервуарами видны клубы черного дыма. Предположительно, они полностью уничтожены. Однако масштабы поражения объекта оценить на сейчас сложно, в связи с сильным задымлением. Чтобы как-то слишком рано, режим до сих пор включен. Куди ви спішите? Подождите, денек, другой, там все догорить, туди і потушите. А тим временем можете починати вже туди нову партію горючки завозити, ну так, щоб время не терять. Больше суток продлился пожар на российской нефтебазе после атаки беспилотника. Губернатор Голубев. Пожар на нефтебазе в Азове не удается потушить более суток. По его словам, в 16.40 по местному времени, совпадает с московским, произошла разгерметизация второго резервуара. На данный момент сотрудники МЧС продолжают тушить пожар, добавил Голубев. Да подожди твою новую бочку ту распечатывать. Мы еще на цей пожар не надавились. Нам с вами сейчас хоть разорвись. Мы не успеваем одной красотой налюбоваться, а вы там уже опять что-то до -то у себе подпалили. Сразу две нефтебазы атаковали сегодня ночью БПЛА в Азове Ростовской области. Астра выяснила, что в порту Азова беспилотники попали под нефтеналивным терминалом ЗАО Азов Продукт и ООО Дон Терминал. В первом дрон попал в резервуар с нефтепродуктами, произошла утечка и пожар. Во втором дрон попал в пустой резервуар. Он частично разрушен, пострадавших нет. а, бачите, вот насколько правильно было держать резервуары на нефтебазе пустыми. Никто и не пострадал. Ніхто і не в раз Разве що. Ми. Це наш безпілотник, ну, тупо в холосту слітав, просто провірить, чи ви нас не обманюєте. І от тепер, після цього прильоту, ми абсолютно вірили, що ну, все чесно. Не обманули. Да? А щоб случайно в ці резервуари ще чогось туда не залили, ми і місці відгрузки нефтепродуктів теж вирішили з вашого дозволення прощупать. Хоча зачем нам ваше дозволення? Спасибо, ми дорогу і так знаємо. Нептуны атаковали нефтебазу в Краснодарском крае. Атакован терминал по перевалке наливных нефтепродуктов и химических грузов ООО химтранзита в поселке Чушка. В результате атаки на месте возник пожар, поврежденный трубопровод и техническое помещение. Предварительно атака была осуществлена с помощью украинских ракет «Нептун». Это в Керченском проливе поселок такой, а это значит, Що наша ракета, яка по своїй природі протикорабельна, що вона заходила по морю дуже таким, знаєте, закавирістим маршрутом. А якщо вона заходила з суші, то це може означати, що у нас потихеньку починає з'являтися своя ефективна крилата ракета. Правда, це чи неправда? Я думаю, ми узнаємо в самі в ближайші дні, коли наші Нептуни їм іще якусь грючку прощупають, Тут чим то прощупають. Бо у них что-то в последнее время в этой теме все палае и палае. В Воронежской области после атаки беспилотников были повреждены резервуары НПЗ. В Лискинском районе Воронежской области украинские беспилотные летательные аппараты БПЛА предприняли попытку со сверхмалой высоты атаковать нефтеперерабатывающий завод. Это буквально чуть раньше было. Это мы от подобные сюжеты делаем, знаете, слегка суммирующие по самым смачным прилетам, чтобы ничего не пропустить, и все равно пропускаем, как российское ПВО. Бо там уже настолько обширная география прилетов по нефтепереработке, что русские сами не успевают ее отслеживать, яке там уже защитить. Три украинских беспилотника попытались атаковать НПЗ в Ярославской области. Ранним утром в Ярославской области была предотвращена атака на нефтеперерабатывающий завод. Три украинских беспилотника попытались атаковать объект в период с 3 до 5 часов утра. Попытка атаки на важный объект инфраструктуры подчеркивает стремление Киева нанести России серьезный ущерб, особенно что касается объектов топливно-энергетического комплекса и нефтепереработки. Опа! Неужели вони починають про щось отгадувати? Це коли така добра половина резервуарів на європейській частині вже оказалась продирявленою? Інтересно просто, чи не наші цілі вони теж починають щось догадуватися. Да, бо по деяким цілям нам уже третій раз приходиться работать, ну щоб дойшло нарешті. БПЛА атаковали тракторный завод и металлургический комбинат в российском Липецке соцсети. Власти Липецкой области РФ заявили об атаке беспилотников. В соцсетях сообщают о взрывах и дыме над тракторным заводом и металлургическим комбинатом в Липецке. Источник губернатор Липецкой области Игорь Артамонов, Астра. Он добавил, что на месте падения обломков работают сотрудники правоохранительных органов. Жертв нет. Телеграм-канал Астра отметил, что местные жители сообщают о взрывах и дыме над тракторным заводом, а также об атаке на Новолипецкий металлургический комбинат. А зачем вам я не пойму те трактора, если с их заправкой горючим, у вас сейчас точно начнутся проблемы, точно. Потому что цю ничу, буквально цю, іще мінус 1 НПЗ, еще мінус одна нефтебаза. Так что, ну такая, нормально вже стала географія прилетів, така обширна, да і разнообразие целей тоже откровенно радує. Ну и выбор средств достижения результата у нас же тоже постоянно растет. Sky News. Украинский военный самолет впервые поразил цель на территории России. Самолет ВСУ впервые нанес прямой удар по цели на территории России, сообщает британский телеканал Sky News со ссылкой на анонимный источник в армии Украины. В Белгородской области был поражен командный пункт. Пока не ясно, какой тип боеприпасов использовался при атаке, в том числе было ли это западное оружие. Хотя оценка ущерба все еще проводится, это подтверждено как прямое попадание. Это первый боеприпас ВСУ, доставленный с воздуха по цели на территории России, добавил источник. Ну, это все уже детали. Тут найголовніше, що ми вже не одними тільки безпілотниками їх достаємо. І це наша та так називаємо стара авіація. А коли у нас з'явиться нова, вона ж появиться, наконець, я у Байдена з Саліваном спрашую, а то ми вже устали чекати. Так от тоді такі от новості подобні, підуть опять відрами, що на якомусь етапі теж стануть такими, ну, такими проходними. не сенсационными, но мы же с вами это кто то переживем, да? Русские, кстати, одного одного тоже этим интересуются. Военкор Александр Коц призвал россиян не ждать быстрого завершения СВО на Украине. К сожалению, не будет быстрого какого-то окончания СВО. Судя по последним заявлениям Владимира Путина, все-таки будет долгая битва на износ. Разные боевые действия идут. Противник при этом будет все больше и больше применять массированные налеты беспилотников на нашу территорию. Уже применяются и планирующие французские, и американские боеприпасы, и хаймерсы. Они, естественно, будут пытаться выбивать у нас пункты управления ПВО, РАБИ, связь. Но мы все это уже проходили, поэтому у меня нет каких каких-то панических настроений. И в прошлом году, когда шел контрасту, они также били по нашим ближним и дальним тылам. Но на территории Херсонской, Запорожской областей в Крыму. А здесь, к сожалению, это будет Белгородчина и Курская область. От этого не уйти. Ну, это пока у тебя нет никаких панических настроений. Когда наши удары сместились с нашей территории на вашу территорию, а когда оно дальше еще в глубь, то вот тогда можем еще раз на эту тему поговорить. Но сам факт того, что ты со своими читателями начал уже в таком тоне разговаривать, это уже хорошо. Нехай привыкают. Вам сидите ссаться наших ударов, дуже и дуже полезно. Хоть поймете наконец-то, что она такая та война. А пока, слушайте, да сходите уже потушить в эту нефтебазу в Азове, а? Да вы будете смеяться, она до сих пор дымится. Или то ее, может, дымом других нефтебаз уже так накрывает.